Живые взоры я встречаю, огня, огня, костер готов. Я к ближним руки простираю, я жду движения, знака, слов. С какою радостную мукой в очах людей ловлю я свет, но говорю, и дышит скукой их утомительный ответ. Я отступаю безоружный, и длю я праздный разговор, и лью я воду на ненужный, на мой безогненный костер. О, как понять, что это значит? Кого осудим? Их? Меня? Душа обманутая плачет. Костер готов, и нет огня.